Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Николай Швец, и сегодня мы будем снимать, что будет этому планшету, этому планшету дорогому Prestige, если мы его будем нагревать на таком газу. Давайте начнем. Да прикольно, не боись. Ты же... Смотрим, ему ничего не было. Давайте поставим на 5,5 минут. Что будет? Нет, давайте на 10 секунд экрана. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5. А 6D? 6, 7, 8, 9, 10. Ой, нет, смотрите, где здесь гнездо развалилось. Зырки, все зырки. О май гад. С вами был Николай Швец. И Сергей Крут. Если хотите приложение с этим планшетом, что будет с ним? Если мы его что-то там ему сделаем, ставьте лайки, подписывайтесь. Желательно, чтобы было подписчиков 5 или не, 1 подписчик и 5 лайков. Да, чтобы вышло новое видео. Або просто 5 лайков. С вами были Николай Швец и Серж Крут. Видите, что Серж Крут сделал с планшетом только что. Смотрите, как нужно берегти планшет. Ну ладно, а это вы увидите в следующей серии. С вами были Крут Серж и Николай Швец. Серж Всем Крут. пока! Пока.